И сейчас вот будем разводить костер. Фотоловушку проверили, там она ничего не засняла. Мы повесили вот фотоловушку, там зайчья тропа проходит. И вот сейчас фотоловушка будет вот здесь висеть. Костер сейчас будем разжигать. Короче, вот так, сало жарить. Такой бугор. Там, если туда идти, там корчинак будет. Здесь вон зайцами истоптано. И собаки истоптали тоже здесь все. Вот зайчий след старый. Короче, вот так вот. Красота на улице. В лесу тишина. Очень тихо в лесу. Красота. Только не хватает птички, чтобы пели. А так все нормально. Вот тут тропа проходит зайчья. Вот она. Туда. И еще вон туда тропа. И вот фотоловушка вот на березе здесь растет. Красота. Тишина.